Після тренувальних зборів у Южному жіноча збірна України транзитом через Бориспіль вирушила на товариський турнір до Могильова. Минулого тижня команда Вадима Чечо розіграла три поєдинки з другим складом збірної Росії. Каждый раз играли... три человека не играли, каждый раз нова выходила. виходила. Тобто ми просмотрели практично всіх девушек, мы посмотрели зв'язки, хто з кем лучше. функционирует на площадке. Но ну, все девушки играли у нас в разных командах, в разных чемпионатах. У нас, в принципе, только на сегодняшний день две девушки, которые в одной команде играли. То есть, с одной стороны, где-то это тяжело, потому что сыгранности нету, с другой стороны, каждая в своей команде, в своем чемпионате, каждая была лидером. Вот это с одной стороны хорошо, с другой стороны, ну, каждая хочет быть лидером и на площадке, а мяч один. Вот. Но тем не менее, девушки понимают, что э, у нас общий интерес, мы представляем страну, мы должны временами, скажем так, играть, делать черновую работу, временами брать на себя. Конечно, мы все время находимся в контакте с федерацией, но мы занимаемся только работой. То есть все условия сделаны полностью. Мы не думаем ни о чем другом, как только о тренировках, о подготовке чемпионата Европы. Все тренировки мы проводим сближенно к игровым условиям. Вот появляются, естественно, микротравмы, но наши врачи. Физиотерапевт это делает все возможное и девушки практически, ну все ни одной серьезной травмы тут, тут конечно, очень тяжело э, расставаться с девчонками. Почему? Потому что на данном этапе все практически на э, приближенном уровне играют, вот и очень тяжело, конечно. Но в команді 12 чоловік, поэтому залишиться 12 чоловік у могильові суперницями збірної України будуть національні команди Італії, Сербії та Білорусі. Цей турнір стане останньою перевіркою перед жіночим євробаскетом.